Напомним, что в рамках празднования 30-летия Победы Леонид Лакербай и Ляля Чамагуа уже побывали в Кабардино-Балкарии, Адыгее, Карачаево-Черкесии, Чечне, Северной и Южной Осетии. Все поездки в основном финансирует правительство страны. В общей сложности из республики Ингушетия в Абхазии воевали 12 человек, 4 из них погибли. В городе Малгобек проживает семья добровольца Лечи Вильхиева. Леча в первые же дни войны отправился с друзьями защищать малочисленный народ. Он погиб 3 ноября 1992 года в ходе первой попытки наступления на Сухум. Гостей встретили брат героя Магомед и мачеха Майнат Вильхиева. Ваш сын, который погиб у нас в шромском наступлении нашем, вот первая наша попытка была вернуть себе Сухум. Вот, и хорошо, что есть брат, есть продолжение, прекрасные дети, и мы очень рады этому. Мы хотим вас видеть у нас. Майнат Вильхиева недавно выписалась из больницы, где она перенесла сложную операцию. Ей тяжело говорить. Она рассказала, что воспитывала Лечу с 5 лет и любила его как родного сына. Отец Адам Вильхиев сейчас находится в больнице, борется с тяжелой болезнью. От имени правительства Абхазии Леонид Лакербай оказал семье финансовую помощь. Младшему брату Лечу Магомеду было 12 лет, когда он уходил на войну. Магомед смутно помнит брата, но говорит, что когда бывает в Абхазии, ощущает его присутствие. 20-летию мы приехали, там 10 дней пробыли, даже 12 дней пробыли. Нас встретили очень хорошо. Гостеприимство хорошее очень. Принимали нас хорошо, уважали нас. Хозяева не спешили отпускать гостей, вспоминали войну, говорили о будущем. По традиции родным погибшего добровольца преподнесли небольшой продовольственный набор, подарили сборник новелл и пригласили на отдых в Абхазию. Здесь же, в городе Малгобек, живет семья погибшего добровольца Назира Белхароева. Гостей встретила мать Аза. Она была приятно удивлена. Мы очень рады видеть вас. Мы хотим вам пожелать здоровья. Мы хотим, чтобы в этом году обязательно приехали, отдохнули у нас. Мы просим Аллаха, чтобы такую возможность дал вам. Назиру Белхароеву было 24 года, когда началась война в Абхазии. Он оставил институт и в августе со своими друзьями уже был на фронте. Назир погиб в той же наступательной операции по освобождению Сухума 3 ноября, что и Леча Вильхиев. Они были друзьями. Благодарны мы вам очень. Пенсию получаем. 5400 получаем, да. Вам спасибо большое. Ну вот так получилось. Что делать? Судьба, значит, такая была. Аза Белхароева обещала приехать в Абхазию на отдых, если ей позволит здоровье. После Республики Ингушетия делегация направилась в Нальчик. Здесь, на площади Абхазии, они возложили цветы к памятнику погибших кабардинцев в Отечественной войне народа Абхазии. Символично, что акция завершается там же, где и началась, отметил Леонид Лакербай. И опять меня поразило то, что поражало и поражает всегда отношение родителей. Ну, просто фантастическое. Ну, казалось бы, мы в таком долгу, мы их должны благодарить, мы и благодарим, но они больше благодарны нам за память. Это очень важно. Вот это то доброе, которое нам надо нести дальше. К сожалению, большому количеству родителей уменьшается, погибших добровольцев в нашу войну. Оно даже вот за последние несколько лет сократилось почти на 20 человек. Это печально, конечно, но это тот факт, который мы не можем остановить. Но уделять им внимание не только в год 30-летия, а потом мы должны и мы обязаны. Вот это дело, которое мы сделали, оно действительно не имеет цены. В том плане, что 30 лет спустя приехали. Не потому, что раньше такого не было. Бывало, они приезжали, и все, и менялись власти в Абхазии, но отношение к добровольцам всегда было одинаковое. И многие из них действительно уже приезжали, отдыхали. Но вот такой вот акции, разовой, с обхватом, всего не было. Мы ее завершили здесь, на Северном Кавказе. И, конечно, я хочу сказать огромное спасибо нашему другу, известному добровольцу в Абхазии здесь, Сергею Яхагоеву, а проще которого знают как Яха. Вот мы с ним столько республик проехали, и я не видел ни одной, где бы его не знали. Настолько вот тепло и внимание, которое Яха уделяет этому вопросу, этим процессам, ну, просто поразительно. И дай Бог ему долгих лет жизни. По словам Леонида Лакербая, еще остались порядка 20 добровольцев, чьи семьи живут в разных регионах России, и им обязательно будет уделено внимание.
Эсма Джикерба, Роберт Ломи, Абхазское телевидение.